Сумасшествие в Верховной Раде продолжается. Во вторник украинский парламент простил Украине внешние долги. А в четверг депутаты поддержали отступление от отдельных обязательств, определенных Международным пактом о гражданских и политических правах и Конвенцией о защите прав человека. Мы имеем право на отступ от этих обязанностей в связи с защитой своих интересов. Проект постановлення одобрили депутати із коаліції, хоча так і не змогли ответити на вопрос, які ж статті з конвенції о захист прав людини нині в Україні не действують. Проголосували те, що не конче необхідно сьогодні країни для того, щоб я номерів статтів зараз по п'яті Не пам'ятаю головніше навіть не те, що в конвенції а те, що ми деносували угоди з Росією. Действительно, парламент денонсировал несколько договоров с Россией о военном сотрудничестве, но продолжают сотрудничать в экономике. В целом отступление от Конвенции о защите прав человека ⁇ это признание того, что АТО противоречит международным актам о защите прав и свобод человека. Люди, которые проживают в Луганске и в Донецке, проживают на неконтролируемых территориях, к сожалению, не смогут в результате вот таких бездарных действий украинского парламента обратиться в международные суды, отстоять свои права, защитить свои права на свободу и на независимость. Мы начинаем выглядеть в глазах всего мира как какие-то неадекватные, несистемные и абсолютно негосударственные люди. Но эти депутаты продолжили свою работу по урегулированию сферы правопорядка. Был проголосован закон о прокуратуре. Цей закон фактически ничего не вырешивает. Єдина там функція це звіт в Верховній Раді, те, що робив генеральний прокурор, тепер буде інформувати, а не звітувати. І друге, що тепер не буде атестаційної комісії, Ото, що чому ми переклали оцей термін? Пам'ятаєте на це півро на два місяці, два з половиною місяці, тому що не встигали вони робити. Тепер будуть просто екзамени проводити. Не буде цих комісій, які проводили екзамени. Далі в парламент з поліцейськими законопроектами явився міністр внутрішніх діл. Аваков. Він представив закон об органах внутрішніх діл. передбачена участь громадськості в дисциплинарных комиссиях. Впроваджена підзвітність полиции не только уряду, а и громадськості. Аваков считает, что это поможет победить коррупцию в правоохранительных органах. Министр получил в свой адрес серьезную критику. Вы сначала с коррупцией разберитесь, вы разберитесь своими кадрами, которые снущаются и далее над украинцами. А этот законопроект, на натомість пропонує и далее вашей коррупционной системе надать еще больше повноважень. Дело в том, что согласно закону укрепляются полномочия министра внутренних дел. Он даже утверждает методики по отбору кадров в полицию. Сами сотрудники будут проходить серьезную селекцию. Отбор через полицейские комиссии, специальные психологические тесты, детектор лжи. Мы спросили у депутатов, а будет ли еще и идеологический тест. Я не знаю. Идеологичный не думаю. Они должны быть отделены от идеологии. Депутаты признали, что закон об органах внутренних дел нарушает Конституцию Украины в части установления подотчетности центральной власти. Тем не менее, закон утвердили в первом чтении. Итак, вопреки обещанию нардепа, в частности Олега Ляшко, о том, что закон номер 1558-1 о реструктуризации обязательств по кредитам в иностранной валюте будет рассмотрен парламентом. Его перенесли на третье чтение. В результате валютные заемщики перекрыли дороги возле Верховной Рады, вооружились коктейлями Молотова и подожгли шины. Произошло нарушение регламента. Проголосовали 227 депутатов, а потом каким-то чудом начали отзывать, что закон не принят. И давайте Луценко, молодец, в кавычках, сказал, что будем голосовать в третьем чтении. У нас вообще есть в Верховной Раде третье чтение. Даже депутаты не знают, что у нас, оказывается, есть по регламенту третье чтение. И когда люди попытались достучаться до них, нас начали стран этого шланга поливать. Активістів поливали водой пожарний. Зайомщики утверждають, що їх ще і що й білі. Вони перші спровокували. Вони перші спровокували цю всю бійку. Вони просто що вони почали робити? Можна сплатили мене за шкірки і почали мене кидати. Я стояв, нічого не робив. Вона мене за горло взяла і тримала з боку. Її дитина якась забирала. Нічого ж не зробив. І саме ця жінка. А вона каже, що вона стояла, нам віддали наказ. Це То ж саме, ми ж прийняли присягу. Ви зверніть увагу, як екіпіровані хлопці, які вийшли проти нас. Проти ви бачите, які тут люди мирні, мирні громадяни. А в АТО хлопцям волонтери привозять екіпіровку, волонтерам привозять. Там меня повалили на землю. Его, много ребят. Много ребят. А вот кто, вот, не а, не вот не эти витали. красавцы, что Нет. здесь стоят. Меня вытащили оттуда, наши парни вытащили. Вытащили оттуда. Побили меня. Потом на меня э, этом, трансбоем поливали. Потом поливали... Та рука уже чуть-чуть помыта. Ну, побили там, ну там на чуть-чуть это... Потом побили... Они порвали ее полностью. Синяками, тоже веками, голова, Синяками. голова разбитая вся. Ну, у меня ожог второй степени, оборванные раны, как бы а так все нормально. Я обожглась сначала от шин, когда загоралась, а потом меня милиция скрутила и оборвала всю кожу мне. Но она по больной руке прям прошлась. Скоро быстро приехала. Ну, скоро быстро. На самом деле в скорых ничего нету. Они даже не могут помочь оказать первую медицинскую помощь, потому что медикаментов вообще нету в скорых. Спустя пару часов На Грушевского стало спокойнее, и вот почему. Спасибо, Бог. Господи, спасибо, ты есть на свете. Господи, на свете. МВФ отказала Украине в выдаче кредита. Это связано с тем, что есть большая проблема у государства и заемщиков. И до тех пор, пока правительство не решит эту проблему с заемщиками, речи о кредите даже быть не может. Мы официально ничего не даем. Это вышли люди, которые услышали сообщение по телевизору и передали нам финансовый майдан. Сразу же появились коммунальщики и начали убирать мусор. Вместе с мусором забрали и бочки активистов. Это мое имущество! Чего вы его забрали? Мое имущество! Какого хрена вы его забрали? В квартиры выгоняете и мое имущество забираете! Кто вам дал указ забирать? Но валютные заемщики не разошлись. Если мы сейчас дадим хоть какую-то слабину, мы утратим все то, с чего мы шли этих полтора года. Друзья, не сдаемся, остаемся здесь сегодня на ночь. Активисты обустроили свой лагерь возле парламента. Теперь они тут будут дежурить и ночью. Нардепы ежедневно будут сталкиваться с теми, чьи проблемы должны решить. Напомню, что в стране около 70 тысяч так называемых валютных заемщиков, которые за падение гривны не смогли рассчитаться с банками-кредиторами. 8 мая президент подписал меморандум о реструктуризации долгов валютных заемщиков. Документ поддержала 11 банков. Однако меморандум – это лишь намерение. Для полного решения проблемы нужен закон. И принять его надо оперативно, ведь у многих из тех, кто вынужден протестовать под парламентом, долги растут ежедневно. Банки еще насчитывают и пеню. Народные депутаты от фракций, входящих в коалицию, настроены принять новый закон о местных выборах в середине июля. До 28 мая будут поданы законопроекты, после того соберется совет коалиции, который определит на воплощение, какой из базовых избирательных моделей среди поданных законопроектов есть политическая воля. Критериями будет реалистичность применения избирательной модели, чтобы она была понятна для ЦИК и для избирателей, и соответствие коалиционному соглашению, заявил депутат. По его мнению, полностью реально 3 июня на профильном комитете рассмотреть все поданные законопроекты, чтобы 4 июня вынести их для голосования в сессионный зал. В первом чтении. До 18 июня могут собираться поправки, после этого обработка поправок. Ожидают, что их будет около тысячи. Рассмотрение всего этого на рабочей группе, соответственно, 1 июля профильный комитет будет заседать до ночи, чтобы 2 июля уже можно было голосовать в целом этот законопроект. Игорь Попов прогнозирует, на работу над законом будет 14-17 июля. Но это то, что касается графика принятия закона, а вот что нового будет в его содержании. Перше вдосконалення це кількість депутатів. Є абсолютний консенсус по тому, щоб зменшити кількість депутатів на 20-25%. Це знову ж таки буде, скоріше всього, вилка кількості, проте загальну чисельність ми зменшимо. Друга ідея це заборона прямої зовнішньої реклами і прямої телевізійної реклами. У багатьох країнах це діє. Непростими будуть вибори на Донбасі. Для міст від 100 тисяч виборців буде передбачено. Система абсолютної більшості, коли треба набрати 50% плюс один голос. Голосування на Донбасі. На окупованих територіях Донбасу та в Криму вже зараз очевидно, що, на жаль, до старту виборчої кампанії не буде забезпечено умови для проведення вільних виборів. На звільнених територіях вибори можна і потрібно проводити. В комітеті ізбирателей України говорять, що вибори на Донбасі одна із найгарячих точок, які будуть в новому законі. Розробити закон разової дії про особливості проведення виборів до Донецької і Луганської обласних рад цим законом має гарантуватись виборче право для всіх переселенців, які проживають в інших регіонах. Тобто, житель Луганської і Донецької областей, які виїхали вимушено в Ужгород, Харків Чернігів в інші міста, повинні отримати право проголосувати за склад Донецької і Луганської обласних рад. Для цього ми можемо створити спеціальні комісії в тих чи інших, спеціальні виборчі комісії в тих чи інших регіонах. Народный депутат от блока Петра Порошенко Вадим Денисенко спрогнозировал, что в зал будут внесены как минимум три законопроекта. И очевидно, что выбор будет между двумя. По его словам, главная борьба будет между двумя избирательными моделями – польской и немецкой. А главными критериями – понятность для избирателей и минимизация возможностей фальсификации. Чем раньше будет принят закон, тем быстрее начнутся выборы, говорит он. Головна задача законопроекту полягає закону, який буде прийняти, полягає не в тому, щоб це були відкриті списки, чи дуже відкриті, чи супервідкриті списки. Головна наша задача полягає в тому, щоб ми не допустили а, підкупу виборців. І тут є велика загроза, тому що а, уже зараз на сьогодні ми можемо говорити про те, що в ряді регіонів розгортаються певні технологічні штаби. В ряді регіонів поки що звичайно відкрито цього немає, але розкриваються технологічні штаби, і багато хто в куларах говорить, що не виключено, що знову будуть спроби повторення підкупу виборців». В экспертной среде известно о подготовке трех альтернативных законопроектов о местных выборах в Украине, один из которых внесен депутатами фракции «Батькивщина». Законопроект номер 2831 уже официально зарегистрирован в парламенте. Кроме того, рабочая группа Верховной Рады Украины, созданная распоряжением главы парламента, в состав которой входят как представители депутатского корпуса, так и эксперты организации, разработала другой законопроект о местных выборах. Депутатским корпусом также обсуждается законопроект о местных выборах – Народного депутата Украины Руслана Князевича. Но все эти законопроекты имеют одно общее. Разные политические силы ищут способы, как бы закрепиться на местных выборах, ведь они, по сути, станут своеобразным голосованием, заводом доверия новой власти. Я бы радов депутатам быть тут очень обережными и не думать, что они снова сами разумные из всех разумных. І вони можуть зараз прийняти такий закон, який дозволить їм знову залишитися при владі. Їм треба ж у фундамент ж будувати для того, щоб так чи інакше мати якісь політичні перспективи. І ці зараз ну, інтрига головна стосовно яким буде закон. Ми бачимо, що крас і вона і крутиться навколо того, в який спосіб залишитися при владі. Ви ж напевні, як я, не є наївними. Я не вірю, що вони добровільно дозволять іншим партіям зайти на їх місце в місцеві там органи влади чи не дати. там возможность собі взять большинство. То, -то наверное, они будут писать такие законы, которые в первую очередь тем, кто их пишет, будет давать преференции. Ранее президент Украины Петр Порошенко заявил, что местные выборы в Украине пройдут 25 октября и переносить дату проведения волеизъявления никто не будет. Эксперты прогнозируют, что очередные местные выборы, скорее всего, будут проводить старый состав Центральной избирательной комиссии по старому закону со смешанной системой, но с некоторыми изменениями.